Всем привет! И сегодня бы я хотела э, показать видео про Литл Shop. Ну, новинка Литл Shop. Ой, извините. Так, новинка Литл Shop. Это такая маленькая ящерка. Зелененькая. У нее двигается голова в разные стороны. Вот так вот. Так вот. Так вот такая ящерка. С ней продавалась, продавался жетончик. Вот такой вот жетон. Тут была сама ящерка нарисованная эм, нарисована. Вот закачаешь игру Little Spit Shop. Вот. Закачать Little Spit Shop два зайти там где сундучок нарисован потом там где написано сканировать жетон потом сканировать жетон вот потом загрузочка небольшая потом на плюсик и ну, оно сканируется и этот питон ну вот я уже сканировала и у меня все получилось там в общем, вот такая карточка. Вот. Дальше с ним продавалась вот такая инструкция. Сейчас. Сейчас. Так, значит. Вот. Тут нарисована минка. Ну, выдалась под шопы и какие-нибудь игрушка, панда ящерка, лебедь, кула, киска, там еще кто-то, собачка, дятела, киски, рыбки, зайчики. Вот тут вот продаются те животные, с которыми продаются маленькие зверята, ну, дети. Вот. А на другой стороне, вот тут вот нарисованы Зоя, Сумилая и моя ящерка, которую мне купили, ну, не знаю, как ее зовут. Тут девочка. Ну, это хозяйка этих подшопов. Минка с Тут домик. И еще один домик. А вот тут вот нарисована ванна с Минкой и Зоей. А тут там что-то спортивное. Ракетки там. Да? Компьютер какой-то. Шляпка. Браслетик фотоаппарат. И тут, нажал Сунила и кто-то еще. Вот. Вот, в общем, такая вот карточка. Давалась. Сейчас. Стоило совсем не здорово. 200 рублей. Подождите на минуточку. Так, а еще придавалась, ну, ненужная инструкция. Не ну, правда. Ну, там просто прочитать и можно Хасбро. Ну, это совсем не нужно. Это просто положили, если у вас что-то там сломалось, или просто предупреждают. Ну там не по русски написано, а другому языку. Вот. В общем, вот такая вот ящерка. Всем пока! До встречи!